Всем привет! Вот мне привезли котел. Сейчас я буду делать его распаковку и осмотр предварительный. Завтра будет монтаж. Сейчас покажу, что в комплекте. Котлы выбираются по принципу плюс 30%. Так как у них, судя по всему, вот даже по инструкции, мой котел вот этот, даже то, что он 16 киловатт выдает мощность тепловую, а коэффициент полезного действия 80. Вот. Сейчас я зафиксирую. Можете на паузу нажать, посмотреть вообще какие здесь коэффициенты. Котел партнер костер. Такая вот у них гравировка. Буква Ё намекает на российское, наверное. Вроде Новосибирск, говорят. Что у нас тут? Загрузочная камера, теплообменник, встроенный в бока и туда. Есть в комплекте кочерга, но думал, что она будет все-таки полукруглая, а она треугольная. Ну, как-нибудь что-нибудь придумаем. Тут у нас зольник. Вот не нравится мне вот эта тема. Возможно, придется расширить, потому что, скорее всего, будет зола еще в бока падать. Я так понимаю, камера для разжигания. Ну, вот тут такая вот дверца, которая так легко достается. Такая вот конструкция. Запирание происходит чуть поднятием сюда. Есть такая вот поддувалка. Собрано мне нравится как. Никаких таких косяков я не вижу. Сварочные швы мне нравятся. Ну, вы можете посмотреть сами, потому что каждому нравится свое. Вот. Внутри уже есть какая-то коррозия. Ну, конечно, краской никто не будет обрабатывать там, где будет гореть. Вот выходит утеплитель, значит, он все-таки там есть, рубашка. В комплекте был регулировка вот эта вот сюда. Это чтобы ты сам выставил, и она держалась при открывании-закрывании. Вот оно. Вот так вот регулируется. Все. Щель есть, подача воздуха есть. Есть еще, кстати, наверное, до сжигания газов. Скорее всего, потому что заходить он будет вот здесь вот, дожигание газов. То, что там сгорело, здесь будет, получается, то, что не вылетело туда. Еще кислород добавочный. Прокладочка. Не понимаю, не разбираюсь, какая-то веревка. Вот. Что еще в комплекте? Клапан. Полуклапан, полузадвижка наполовину. Тоже сборка такая нормальная, мне кажется. Термометр. Показывает правильно. В доме сейчас как раз такая температура. Тен. По поводу тена. Ширина 37 сантиметров. С теном, вот если, например, делать какое-то помещение, то тен нужно, если заменить, то это еще плюс 30 сантиметров сюда в бок. Ну, если даже вот так вот под углом запихивать, ну, где-то плюс-минус 30 сантиметров. Что мне не понравилось? У тена есть прокладка. Вот такая. То есть он не садится на лен. Здесь идут заглушки. Она больше другой. У тена, я не понимаю, размера, скорее всего, дюйма 2. Вот. Это тоже 2 дюйма, переход на дюйм с четвертью. Короче, выходы вот эти дюйм с четвертью. У меня по дому разведено максималка. Это 40-я труба полипропилен, либо дюймовые трубы. Но переходник, я думаю, можно сейчас будет сделать. Сюда купить какой-то. Вот, ладно.
Далее, в комплект не входит терморегулировочный клапан. Он управляет задвижкой. Вот, и он ставится, температура замеряется, выставляется температура. Здесь есть тяга, цепочка. Цепочка проведена вот к этой штуке. И в зависимости от температуры, какую нам выставил, 40, 60, он перекрывает подачу воздуха. Автоматически, как бы. Намек на длительное горение. Понравилось мне в том, что вот такие вот заглушки, у них нету прокладок. Какие-то вот просто, не знаю, какие-то резиновые прокладки, либо из другого материала, но их тут нет. Придется мне сейчас вот на это все искать прокладки. Потому что, судя по всему, когда лен накручивается, во-первых, резьба больше здесь. Вот. И плюс есть еще специальные зазубринки такие, чтобы лен не прокручивался, когда его наматываешь. Вот. Скорее всего, вся вот эта конструкция, вот именно вот углубление, сделана под прокладку. Буду искать. Думаю, должны быть они в комплекте. Термодатчик у нас, наверное, вкручивается вот сюда, чтобы видеть температуру. Высота. Высота неудобная. Я высокий. Мне, например, неудобно каждый будет раз, наверное, приседать. Скорее всего, я сделаю какой-то постамент. Для чего постамент? Он будет две функции выполнять. Во-первых, удобно загружать все. Во-вторых, удобно будет чистить, потому что сюда можно будет поставить ведро. Вот. И вот из-за этого люфта будут здесь какие-то остатки. И чтобы в ведро можно было все это дело спихнуть. Вот. Потому что сюда спихнуть, думаю, не хватит, если под нее запихнуть. Вот такие вот у меня мысли. Такие вот у нас распоряжения. Ставьте на паузу, смотрите, читайте. Сзади вот такой вот выход. Написано 115. Вот. В комплект не входит вот это все. У нас вот это все с котлом мне обошлось в 56 тысяч рублей. Здесь у нас по метру трубы. 7 штук, 7 метров подъем будет. И всякие всевозможные переходники, какие-то отводы, что-то еще. Пока я лазить не буду, монтажники сами разберутся. Вот такой вот краткий обзор котла. Что понравилось, что нет. Ну, конечно, с прокладками нагрешили. Я не знаю, ни один рынок объездил, чтобы найти такого размера. Мелочь, а неприятно. С резьбой все хорошо. Так, следующее видео по поводу монтажа котла. Все, всем пока.